Вооруженные силы Украины действительно накануне э, уничтожили 7 беспилотников российских оккупантов. 4 из них это беспилотники Ками Камикадзе Шахет иранского производства. Об этом сообщает командование Воздушных сил Украины. Добавлю, что за сутки украинская авиация осуществила до 10 групповых авиаударов на разных направлениях. В результате чего уничтожено несколько десятков российских военных, до 20 единиц боевой бронированной техники, взводный опорный пункт. И другие цели. Кроме того, вооруженные силы Украины поразили до 10 позиций ПВО армии России. Это так дополнили мы информации ваши слова. Но я хотел вас, Николай Григорьевич, вот о чем спросить. Вы в следующем году исполнится юбилей, как вы поступили на службу органов государственной безопасности, и вы специалист в этой сфере. И скажите, пожалуйста, вот то, что Путин делает, он ведь тоже сотрудник государственной безопасности в прошлом. Вот это все, а это угрожает именно безопасности России как государства. Может ли оно прекратить свое существование? Потому что все эти просчеты на всех фронтах буквально. Как это угрожает самому государству? Я просто скажу, вот, исходя из того, что представители безопасности в США, три президента были представителями спецслужб, руководители разведок. И они процветали на тот период. Поэтому тут играет роль не просто система который вышел, о личности и как они реализовывались. Мы выходили, да, да начало был союз, но вышли на независимую Украину. Мы ее защитили во всех направлениях. В 91-м, 92-м, тогда они отдали Крым, прямо хотя бы в ре референдум. В 96-м году уже операция была Чечня, Крыму тоже планировали создать прям, войну. В 8-м году... А тут другой представитель, который вошел в мафию, который занимался контрабандными операциями в бандитский Петербург. Помните, даже фильмы были, это все внешнеэкономические связи. Вот куратор. Этот куратор, который под мафией, соответственно, был да, предложен на руководство России. Какой результат мог быть? Только такой. То есть это создание теневых структур, это использование э, практически методов мафии, ну и силового аппарата. И вот это объединение. То есть мы даже тогда, говорит, Путин пришел, я ему говорил, россиянам, там, некоторым нашим коллегам, говорю, вам, так сказать, будет очень тяжелая перспектива. Это будет авторитарный режим, но он придет к фашизму он берет к агрессии, не только к россиянам, но и к другим, и к нам в том числе. Они говорят, нет, нет, такого не будет, это представитель спецслужб. Я говорю, это не представитель спецслужб нормальных, глубоких. Это тот, который будет именно, сейчас уничтожать россиян, которые создавать авторитарные режимы, но он будет перерастать уже практически фашистский. Так оно и сталось. И мы сейчас уже видим факт, что идет реальная война. И этому противостоять можно какими способами? Очень мощно объединение людей. И мы четко сказали 24 февраля. Объединенный украинский народ не по зубам Путину и режиму, какой бы он большой ни был, невозможно победить народ. И вторая составляющая ⁇ это объединение партнерских усилий вместе с нами. Вот это базовая доминанта для того, чтобы победить этот режим сегодня. Другого варианта нет.